Всем привет, с вами я, Файс. Я зашел в игру Масланд. у меня до сих пор качается Steam. Точнее, идет обновление в Injustice. Так, я теперь против босса. Это Таз, его зовут Тазик. Я а у Тазик зовут. 29% мы проехали. У меня ПП 75, и это очень жопошно. Так, вот, Опа, ты меня обогнал. Опа, моя Сука! я не супер конечно водила в этой игре все же какой никакой опыт имеется но я ее проходила раза два всего лишь я знаю что многие раз по 15 уже проходили я не знаю я не стал заморачиваться там искать полную версию там обычную версию ну шел Мусландов там э, просто установил вот она с модами уже сама друго... вот машины другие все другое даже вот начальная тачка у меня, где у меня еще двигатель заглох. Там машина совсем другая, а вот на видеороликах она нормальная. Такая, какая нужна. Не знаю, ну вот тут тачки тоже такие охере... охрененные. Я хотел сказать, я хотел себе скачать на Фроспит на Сланг 2. Вот это вот новая. В 2012 была. Вышла. Ну не знаю, я так посмотрел в Ютубе на нее геймплей. Он вообще тачки какие-то стрмные, все, как будто это Формула-1 какая-то не знаю. Я поиграл в нее, она какая-то стрёмная. Я ее удалил все вот обычным вкус модами. Ну и пофигу на эти моды. Скачал себе эту игра. Время тяну, пока у меня инжестис обновляется. Потом буду геймплей на инжестис сделать. Надо будет джойстик взять у Куба. Потом на клаве стрёмно будет, наверное. Да, все, первая победа. The win. Fight the win. Давай второй спуск. <клышлет> Я, если честно, вот такой виде гоняю. А, вчера попробовал поиграть с рулем. О боже мой, это убожество, у меня так все лагало. Это... Вот <пих> что. <пих> <пих> а, <пос> <пих> вот моя тачка, вот она. Вот такая вот она. Красавица. <пих> мне лично мне понравилось. Так как у меня другие винилы не открыты. <пих> В дальнейшем куключи здесь аудио R8 и просто всю игру, скорее всего, на ней разгонять. Я кризу, потому что я его не сделал. Сейчас все. Идем на обгон. Идем на обгон. Ч притормозил? Офигенно. Митсубиши Лансер Эволюшн. Или просто Митсубиши ну, Нахер знает что -то. Для меня вообще Лансер Lancer... Так, с Underground 2 она мне понравилась. Я с двойного форсажа кто смотрел двойной форсаж. Вот там ланцер. Вот, вот там он ланцер. Я в андеграунде ланцерт под под Фин, под поддел. Вообще классно было. Но здесь я буду на R8 гонять так как это моя любимая тачка вообще всей моей жизни. О, здесь можно приехать? Ого. Жми, брат, жми. Тебе ни за что не обогнать меня. Я жду. Телефонная будка. Тут же бабуся не сможет позвонить. А, ну пройдет до следующего портала. я круто. О, о, как точно поворот я обходил, а? Ну что mm -hmm. же. <coughs> это жо. Же... Давайте. Да, давайте выберем. Ту! Е, бэби! Да, я это сделал. Я выиграл машину, так вот что у нас это осталось выбрать. Это уникальные запчасти эти марки. Эти маркеры могут быть использованы в улучшении корпуса крыши. Так, да, я уникально ваше не видеть марки, но все все не ваше. отлично. Метки улучшения характеристик могут включать следующее улучшение вашей подвески по крышке твоего за. Это похер, давайте вот это выберем. Да, все. дальше. Да, все, мы выиграли машину. Дальше у нас. А, у него супра, я знаю, Виктор. Вот. Витек, как бы... Витек. Витек вы Отлично. Да, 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 да. Да, вот она красавица. Ну, это... Так, я не знаю, как она будет в этой данной игре смотреть. Ладно. Да. О, о, обожаю. Кросс. Чё мы за ним А, всё, всем спасибо за просмотр. С вами был я, Пайс. Всем пока, до встречи.